сюда бегал. Вот откуда... Да, который я видел. Который я видел. Да, это который проходил, да? Да. Смотрите, полез. Да. Ох, ничего себе, Лиль. Я вижу. Слушайте, Да, Маша, успокойся. Ну там птенчик. Что птенчик? Вот это да. Они вообще что делают? он хочет достать птенчиков. Ну они что с ними делают? Есть, ну как, что? Добыча. Ой, Все, отказался. интересно. Он слышит, они чирикают. Я не слышу, как они чирикают. Молодец. Ой, еще.